Смотрите, сколько деталей, как бы их все не украли. Вот одно колесо покатилось и случайно в другие сбилось, и в 4 вперед укатило. Ой, ребята, походу накрыло. Может, магия на этих колесах? Тут флешбэк и обратно вернемся. Присосало другие детали. Может, где-то магнето летает? Колесо вдруг решило собраться. Ну что, ребята, пора покататься. Черный Камаро несется с угаром, входит в поворот. Проехал мимо камеры. Тем временем детали по гаражу летали, машину собирали. Готовится к экзамену. Винтики подкрутим, скорость переключим, спидометр посмотрим. Рядом Nissan. Погони продолжали, копы не отставали, хоть кто-то догоняли. По асфальту скользя. Погони растянули и в гараж вернулись, кузов собирали. Телепатией. Немного заварили, током притянули, GPS включили. Увидели друзей. Выйти из кабины, обгонять машины, это мы умеем. Поцарапал бок. Портуются немного, смотри на дорогу, вызвали подмогу. Сейчас она придет. Пикап выезжает, входит в поворот, команде едет, что его там, что спешит на помощь, портует гоп. Мощный удар и переворот. Подмигнуть братьям, поставить нетруху, улучшить машину, проехаться с другом, закись азота, оторваться от копа, мост проехать и с дороги съехать. Кузов улучшаем и путь свой продолжаем. Мы с тобой проедем пустыни, каньоны и города. От точки до точки, от пункта до пункта мы едем сюда. Держись, Америка! Новый Ламборгини, красив невыносимо, не проезжает мимо. Приехали друзья. Друга догоняют, погоню продолжают, команду собирают. Фото на себе. Снова в гараже мы защиты понадели, этого хотели. Ведь это все не зря. Жажду догоняют, быстро обгоняют и выполняют миссию. Команда твоя.